Снежок, снежок. Где у нас снежок? Да. Посмотри на меня. Ага, ха-ха-ха. Что теперь делать? Вот что теперь А делать? у меня что? Я Я же как будто этот с арктики пришел. Не стряхивай. Это когда я приду, я потом стряхну, иначе мокрая будет. Нет, в карман стряхнула, сволочь. Снег мне в карман стряхнула. Ладно. Ничего страшного. Вытащу отсюда. Ладно, идем. Куда идем? В город, в центр. Так.